Ярмоленко навіть по цьому матчу, от, знаєте, помітно, наскільки він суттєво виділяється над іншими футболістами взагалі в чемпіонаті України. От ну, ну, так зараз сильно падає в очі. знаєте, от так. І багато розмов останнім часом йшло про те, перейде, він не перейде. Багато має багато різних думок. Після гри нам вдалося поспілкуватися з президентом Київського Динамо, який розповів свою точку зору, і взагалі, от, як він ставиться до тої ситуації, яка зараз є. Давайте послухаємо, що він сказав. Меня болевальники могут хаять, но я думаю, что настоящие болевальники меня хаять не будут, потому что они переживают прежде всего за успех команды Киевского Динамо. Уход Ермоленко – это огромная потеря. Но если мы э, готовы, вот настоящие, я подчеркиваю, э, у болевальники, они критиканы, которые сидят на диване, и ничего не понимают футбола. Если мы готовы потерять Ермоленко, то я готов э, потерять даже где-то в деньгах, но отдать его в хорошие. Э, европейский клуб, для того, чтобы Ермоленко, так же, как Шевченко, как Ребров, представляли наш клуб, он будет возвращаться в Украину в сборную, и мы им гордились. Надеюсь, что Ермоленко взрослый парень, и он тоже это понимает и осознает. Тем более у меня с ним в личном соглашении подписано, что топ-клубы из первой пятерки. А Сток-Сити я не считаю, что входит в топ-клубы, и Киевская «Динамо» значительно выше уровня и выше амбиции, чем Стоксити. Вот так бы я ответил тем уболевальникам, которые меня хаят. Пропозиция Тоттенхэма еще актуальна? Пропозиции Тоттенхэма у меня на столе не было. Если у меня будет предложение любого европейского клуба, я буду это обсуждать с Ермоленко. Точно так же, как я обсуждал предложение по Сток Сити. Я его не скрывал, я сказал, что есть действительно предложение, и его готовы приобрести. Но мое мнение было однозначно, что в Сток Сити он идти не должен. Я высказал свое мнение, я думаю, он меня услышит. Сток-Сити подписала Филая, вы трошки заспокоились там плане? Я не заспокоился, я вообще не переживаю. Это ж мы, на сегодняшний день я достаточно вкладываю не только души и сердца в команду, но и средств, что я буду принимать решение, как поступать в, в, в той или другой ситуации. А болельщики могут меня в этом поддерживать или не поддерживать. Но для того, чтобы поддерживать и критиковать, надо еще что-то и потратить. А я трачу деньги на сегодняшний день, и мое видение таково, что Ермоленко прежде еще раз хочу подчеркнуть, нужен киевскому «Динамо», необходим. Но если поступит предложение Такого клуба, как в свое время, вы скажите, Шевченко разве не нужен был клубу киевского Динамо? Нужен был, Ребров не нужен был, Луж, нужен был, Лужный не нужен был, Лужен, не нужен был, Максимов не нужен был, нужен был, калитвинцев. Я вам перечислю э, десятки футболистов, которые мы отпускали. Лэнс разве нам не нужен был? Нужен был, но поступило достойное предложение по Ленсу. Ленс, во-первых, легионер. И когда мы подписывали контракт, я говорил, что если поступит достойное предложение, у меня не было прописано от любого клуба. Я выжил из Сандерленда все, что можно было выжить за этого футболиста. Как с финансовой точки зрения, я очень доволен. А замену я надеюсь, что мы ему быстро нашли. Поговорим через несколько туров, вы убедитесь, скажете, что э, команда не ощутила потерю, а наоборот усилилась пробуют разных людей на этой замене в Не надо пробовать. У нас есть Гонсалес, который, поверьте мне, если выйдет на поле, засверкает красками, от которых болельщики даже не ожидают. Я уже как он тренируется? Я знаю, как он тренируется. Расскажи. И видел, и знаю, как он играл, и он находится. И если бы сегодня нужно было бы, то, поверьте мне, он сегодня вышел бы, это игра бы даже 90 минут. Логично, Максима? Вполне. Есть Гонсалес, отпускайте Ермоленко. Ну, а Тудитраваша хоть куплять. Так, Нет, так, в принципе, вот, по виду, до Ярмоленко логично. Ну, опять же, есть две стороны медали. Есть желание Ярмоленко играть в топ-клубе, и есть наличие предложений по Ярмоленко от топ-клубов. То есть, о чем и говорит Суркис, если у меня будет предложение, мы будем обговаривать. Предложений на столе нету, поэтому разговаривать не о чем. Это есть просто уровень киевского «Динамо», ниже которого, естественно, опускаться нельзя. Ни в коем случае. Это то, что, о чем говорит президент. Это должно быть понятно всем. А если так и не прийдет запрошение стоп-клуба? Да, подождите, Ермоленко сегодня востребована в чемпионате. Есть Лига чемпионов, не, не, есть игры за сборную. Просто в принципе, Александр Алексеевич, и такое... так гипотетично. Гипотетично, не... Александр Алексеевич, почему Сам, гипотетично? Не, ну просто не, якщо если гипотетично. Будет, гипотетично, гипотетично не будет. Да, не так так быть не может. Такого быть не может. Вы обещаете? Вся, да, что прийдет, прийдет, это, прийде, это, это не... А что вы говорите, что такого быть не может? Да потому что игрок, который так играет и так прогрессирует, значит, не может быть, чтобы он, значит, не имел предложения. Да он прогрессует, он же, знаете, вот я просто хочу, зараз, я уже зараз подавился на него, я, снова таки, я не, не собираюсь. Вот, ну, вчера я посмотрел. Ну, потенциал вы видите? Ну, он существенно, знаете, вы yeah. вырезняете среди тех, я не знаю, насколько ему интересно это все. Да, конечно. Не, мое мнение было, оно было и есть одно Те люди, которые переростають чемпіонат України, а Коноплянка його давно перерос. его надо було давно віддавати. Но були, ну, були другий. Якби. Так же самое Гермоленко, Ярмоленко он перерос, его надо отдавати. Ну, у мене просто єдине. Якби не Ліга Чемпіонів. Вот я реально хочу, щоб Динамо успіху влізти чемпіонів, я розумію, що з Ярмоленком і без Ярмоленка це різні команди. І я вважаю, що з Єрмоленком Київський нам буде виглядати набагато сильніше, набагато цікавіше через це. От в середині я десь знаєте, розумію, що ну на Єрмоленку, напевне повинен залишитися для того, щоб відіграти цю лігу чемпіонів, проявити себе.